Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас тема такая, знаете, про раствор, то есть как я кладу, ну, прям вот как устанавливаю непосредственно каждый кирпич, то есть техника кладки. Я долго откладывал эту тему, потому что, во-первых, ну, тут много спорных вопросов, ну, поймете сейчас, о чем я говорю. Вот. Ну и много надо говорить, то есть, как бы, очень много надо говорить. Ну, когда-то надо, потому что вопросов таких достаточно много было. Людям интересно, ну и надо отвечать все-таки, раз уж взялся. Так, значит, про технику укладки кирпича. В конце, кто-то, если досмотрит и будет интересно, расскажем, для чего стоит вот там такой вот угольник или уголок. Неважно, понятно, да, вот такая железяка большая. Для чего? Ну, догадаться несложно, но я как бы это... раскрою эту тему достаточно широко, потому что когда-то меня этот вопрос очень задел сильно, поэтому в конце. Так, а сейчас, прежде чем начать класть кирпич, я хочу обратить ваше внимание. У нас есть среди наших зрителей активных тоже печник, наш коллега Сергей Рыбак. Он тоже недавно купил... Привет, Сергей! Он тоже недавно купил станок, ну, станок такой, которого у нас не было. То есть, и он подробно на своем канале рассказывает об этом станке. Так что, если кому-то будет интересно, пожалуйста, обращайтесь. Ну, в смысле, смотрите, переходите на его канал. Он у нас часто оставляет тоже комментарии. Сергей, и ты черкни пару слов, да, чтобы людям было проще тебя найти. Сергей Рыбак. Так канал его и называется. Так, теперь прокладку. Начнем вот с такого элемента, да, он в печах, ну, прям вот в печах, конечно, ну, не знаю, встречается у кого, но, тем не менее, это такой же кирпич, просто он немножко такой мудреной формы. Начинать надо с одного кирпича, да. И у нас, смотрите, как вот печник, я вам говорю, я люблю класть в рядах, понимаете, вот ряд закончил, тогда начинается другой. В отличие от каменщиков, которые любят... углы завести, там рядов 5-6, может больше углов завели они в высоту, и потом соединяют только по шнурке. Или там по прутку. Нет, я кладу в рядах. Ряд закончил, ну могу где-то немножко приподнять. Но вот этот ряд начинаем чисто для съемок. То есть у нас вот там немножко не закончено, там вот этот ряд не закончен. Чисто для съемок. Итак, вот смесь такая у нас, смотрите, консистенция какая. Белый раствор, немножко жирноватый, надо сказать. Обычно он бывает чуть победнее, этот раствор. Терракот, обычная кладочная смесь. А в этот раз жирноват, то есть к нему тоже он вот с мастерка тяжеловато съезжает. Ну, приспособиться можно. А развести-то нам, то есть добавить никакую смесь, ну, нечего. Ну и ничего, работать можно с ним. Его чуть так пожиже немножко сделали, и можно. Кирпич, раствор. Кто-то наносит раствор вот на этот кирпич. Я наношу всегда вот вниз, на как бы, но уже установленные кирпичи снизу. Ну, конечно, желательно, видите, более-менее равномерно распределить раствор. Обычно у нас получается толщина кладочного раствора где-то 4-5 миллиметров. Ну вот здесь... Ой, шва. 4-5 миллиметров. Но вот в этом случае, мне кажется, даже потоньше. Потому что я обрадовался, надо сказать. Потому что у нас последние все объекты были на цементном растворе. Там кладка немножко другая. Ну, вот видно, да? То есть я вот так вот сначала выставил кирпич по уровню. Потом вот так вот по уровню. Видно уровень, да? И в чем отличается... Так, сначала как выставить. Смотрите, у печника раствор должен вылезать со всех сторон, понимаете? Это свидетельствует о том, что у нас никаких пустот внутри в этом шве нет воздуха. И сзади покажи. Со всех сторон. Вот. Там никаких пустот нет. Пустоты — это воздух. Понимаете, да? А воздух у нас самый лучший изолятор. То есть... Если пустот нет, значит печка на какой-то там процент будет лучше прогреваться. А если там много очень пустот, соответственно,
нагреваться она будет меньше. Так, дальше какой нюанс? Вот, чтобы нам кирпич выставить, ну, сверху понятно, раствора нет, да, нам легко уровень и так поставить. А снаружи нам раствор надо было убрать, чтобы померить вот эту вот вертикаль и вот эту вертикаль. Поэтому... Опа, надо подвинуть. Поэтому там, где я прикладываю уровень, там я раствор убрал. А со всех сторон у меня раствор еще есть, понимаете? То есть вот этот раствор, в нем очень много влаги. И он нам, ну, влага туда идет, понимаете? И вот этот раствор нам позволяет кирпич быстрее... Да, дольше. Ну, в общем, какие-то движения с кирпичом производить. Если мы раствор сразу уберем, то это будет гораздо сложнее. Потому что, ну, кирпич сразу вбирает в себя всю влагу и все. Вот, а сейчас он у нас выставлен, все мы подобрали. И вот одна из особенностей печной кладки, то есть вот я, видите, раствор весь собрал и опять туда, в ведро я его обратно вернул. Если каменщики так не делают. Каменщики берут этот раствор и сразу опять рядом где-то кладут и ставят кирпич другой. Ну, при таком тонком шве... Так, вот здесь можно показать, какой шов вот отсюда. Шов-то тут, мне кажется, даже миллиметра 3 где-то. Ну, неважно, чуть потолще он, чуть потоньше. Вот, то есть у нас раствор сюда вернулся, и мы его раз тут опять так вот как бы немножко перемешали, и он у нас, ну, опять однородная масса. Дальше, смотрите. Есть такой нюанс, ну, это и у каменщиков, и у печников такой может быть, что вот этот кирпич у нас еще достаточно такой живой, то есть, ну, не вот он прям схватился хорошо. И если мы сейчас вот сюда раствор нанесем и будем поджимать, мы можем запросто вот этот кирпич двинуть, и все наши эти установки, которые мы старались тогда, вымеряли, он у нас может сдвинуться. И нам придется опять поправлять. Поэтому мы просто вот этот шов не заполняем. Ну, это одна из таких практик. То есть я-то знаю, что вот этот кирпич у нас хорошо встал, и туда можно поджать. Но это я как бы так для... Ну, как вариант, так можно поступать. Вот видите, шов-то пустой, и легко нам его туда, вот этот кирпич, пододвинуть, как нам надо. Все, подвинули, проверяем. Пока эту двинули, у нас эта сторона ушла. И параллельность вот эту, видите, то есть у нас же есть плоскости, да? Тоже надо проверять эту параллельность. Все. И вот сзади у нас тоже раствор. Я его убираю в последнюю очередь, видно, да? И сейчас можно вот, ну, только вот так, по-другому никак. Ну, это я делаю, знаете, сейчас вот показываю как вариант. То есть, как один из вариантов техники. В печах такой вот, когда идет отопительная печка, так лучше тоже не делать. То есть, там лучше все-таки вот поджимать. Этот шов у нас, видите, он полный. Так. Ну, почему вот важно для меня донести, как, ну, в общем, мое видение этого всего процесса, потому что я тоже смотрю ролики, и, ну, люди, многие, скажем, не заканчивали курсы никакие, да, и даже каменщиками не являются. И они смотрят, как кладут, ну, такие же мужики, работяги, да, как я. Вот. Многие из них каменщики, понимаете, и они по-другому не умеют, они кладут как каменщики. Я вот не умею как каменщик, я кладу как печник. Каменщик вряд ли вот такой шов вам где-то сделает. Каменщик, знаете, как берет? Наносит раствор. Ну, я не буду сейчас пачкать. В общем, наносит раствор, кладет кирпич и вот так вот, мастерком так, тын-тын, подровнял. То есть, ну, мне смешно, потому что это, ну, о чем говорить? Неужели у него будет там
вот этот шов заполнен полностью. Да никогда не будет, правильно? Он его вот так вот мастерком. Какой тут удар, тут какое усилие? Да никакого. Он подровнял-то, значит там шов. Ну, может, не 10, но 8 точно. Тоньше вряд ли, понимаете? Вот, конечно, если кирпич замочить, там раствор тоже подобрать, то и так. И то вот таким движением не выровняешь. Каменщики обычно, знаете, как кладут? Либо заводят углы, либо по шнурке, либо по прутку. Вот. И они, как правило, равняют вот эту грань переднюю. У них шнурочек-то здесь натянут, веревочка. И они вот этот верхний, вот эту верхнюю кромочку равняют, значит, по шнурку. Но они, я во всяком случае не видел, чтобы они вот так вот равняли кирпич, вот в таком положении. И у них, если посмотреть вот ряд, каждый ряд вот так прицелиться, то кирпичи, вот эта грань-то у них по шнурку четко идет. А кирпич тут так стоит, тут так провален, понимаете? И вот они идут вот так вот все. Вот при этой технике, когда я кирпич выставляю и так, у меня все кирпичи будут в одной плоскости. Ну, конечно, там погрешность будет какая-то, потому что кирпич не совсем там идеальный, но это смотрится гораздо ровнее. Ведь в отличие от каменщиков, каменщики что у нас кладут? Дома, там гаражи, заборы. Какие еще каменные эти конструкции могут быть? Дома, скажем, да. И на дома люди смотрят издалека, правда? А к печам вот наши заказчики подходят вот так впритык, то есть все какие-то недочеты, они все сразу на лицо, понимаете? Вот сейчас кладу простой кирпич. То есть, распределяю раствор поровнее, потому что в последующем мне будет легче уже осаживать вот этот кирпич. Туда нанес, видели, да, как я здесь, небольшой бугорочек такой. Раствора достаточно мало. Можно сюда нанести, конечно. Это хлопотнее, то есть больше туда усилий придется применять. И здесь это не как-то, не важно, это же у нас не печка, это у нас опорная часть нашего мангала. То есть видите, да, как я клочу. Это чтобы шов был тоненький. Так уровень. И можно вот так вот. То есть, видите, я от этого кирпича вот к этому, равняю. И поджимаю. То есть, этот кирпич у нас уже, я знаю, просто он никуда не денется. Он стоит хорошо. Вот уголочек немножко у нас не заполнен. Видите? То есть, его, конечно, вот так вот заполнен. То есть, у каменщиков пик. Не пик, в общем, один из критериев мастерства, чтобы кирпичная кладка была снаружи чистая. Они прям вот так вот этим мастерочком-то так вот подровняли, чик где-то подтерли, у них все, кладка чистая. У печников просто вот не может быть печка чистой, потому что раствор должен вылезать во все стороны. Вот. И вот теперь сзади подбираю раствор, который... в общем, в последнюю очередь. Так, дальше продолжаю. Такой же кирпич. Бывает очень часто, кстати, вот эта партия кирово-чепецкого кирпича очень удачная. То есть мы прям вот почти все кирпичи очень хорошие. Вот. Редко такое бывает, но надо отдать должное. Чаще всего бывает небольшая горбинка. И это как у плотников, знаете, если плотники рубят из такого вот, из леса деревья не идеально ровно все, но какие-то там есть эти неровности. И, значит, одно из правил, в общем, кладется дерево горбом вверх всегда. И вот я немножко тоже этим делом занимался, когда свой дом строил и баню. То есть и этот же метод использую здесь. То есть все кирпичи горбатые я кладу горбом вверх. И выставляю, вот уровень, видите, маленький у меня. Это для удобства. То есть между горбами. Кладу и здесь у меня горб, и здесь горб.
Два горба равняю между собой. Надеюсь, понятно, да? То есть, если я вот так вот поставлю, здесь у меня пониже. И, ну, в общем, уровня не будет. А вот так я их равняю. Ну, конечно, какой-то тут, ну, небольшая неровность, она может быть. Страшного ничего нет. Потому что здесь, во-первых, ну, скоро перекроется. Здесь никто туда никогда не заглянет. Ну, я уже везде так кладу, понимаете. И вот есть такое название правило. Ну, у нас правило это уровень. Уровень, с которым начал когда-то я работать. Видите, да? То есть получилось, вроде бы равнял, а получилось, что приходится вот так вот подравнивать. Понятно, да? Да, вот. То есть кирпичи, они не идеально ровные. Поэтому приходится правилом. Кстати сказать, вот этот уровень фирмы Стэнли. Написано, что в Англии сделано. Это ему много лет. Он, ну, неудачно у него вот этот вот глазок. А как правилом он нравится. Ну, еще вот у него этот, как это, градусомер. Бывает, он нужен. И, кстати, тоже был вопрос про наколенники. Сын когда-то мне купил, я его отругал, что он без спроса, потому что они сколько, 3 с чем-то, да, стоят? Фирма Стэнли. То есть вот у меня были многие наколенники, недорогие, надо сказать. И я в них, в общем, вот в этом месте они мне натирали всегда, наминали. Очень неприятно. А в этих я могу ходить вот, ну, целыми днями. Дискомфорта никакого. И они, видите, вот гель. То есть здесь внутри очень мягкий, а здесь вот снаружи достаточно жесткий. Такая горизонтальная поверхность. В общем, не нарадуюсь. Зря сына отругал тогда. Так. Зато потом поблагодарил, когда понял. Так. Что еще? Вот какой инструмент мы используем при кладке? Основной инструмент. Много очень вспомогательный, но в основном вот у меня такой молоток, доработанный мной, сейчас я про него расскажу. Мастерок, вот такой простой. Многим он не дает покоя, якобы это мастерок, там штукатура. Короче, я вот таким люблю работать. Основной уровень, вот этот маленький. Можно иметь вот какой-то такой средний. Ну, это у нас как правило. Часто бывает на больших объектах нужен большой 2-метровый. Ну, конечно, какой-то мерительный инструмент. К лазерному уровню я что-то пока никак особо не привык, но мы им тоже пользуемся. Ну вот основной инструмент такой вот простой. Про молоток хочу остановить ваше внимание, поскольку я вот люблю его и души в нем не чаю. Это 800-граммовый молоток. У него немножко подрезан боек. И вот эта вот часть от кирочки. То есть бывают кирочки двухсторонние. Я вот от молотка отрезал боек. Я от одной кирочки отрезал, ну как бы, вот эту часть. Одну боковую часть. Здесь победитовая напайка. Приварил. Победитовая напайка видно, да? Вот. Чем хорошо вот. Не молоток каменчика, у которого квадратный боек. Если вот мы молотком каменчика ударим вот по кирпичу, обязательно будет вмятина. Посильнее, если еще ударим от угла. Здесь углов нет. Здесь боек, он как бы закатан. Он полукруглый такой. Можно дать крупный план? Ну, короче, углов нет у него, понимаете? Он закатан, такую полусферу. То есть, как им не ударь, вмятины не будет, понимаете? Вот. Также достаточно часто у нас бывают вот такие вот моменты, смотри, вот сюда, Дим, когда, ну, ограниченное пространство. Можно, ну, неудобно стучать, вот, удар не будет, понимаете, да? То есть, молоток туда не убирается. Щечкой. Бывает совсем узкий момент, и щечки тут удара нет. Можно вот так. Но это у каменщиков тоже такая функция есть. Ну, основной удар у меня вот идет. Рукояткой молотка. То есть удар получается за счет веса сильный, но кирпич не повреждается. Конечно, тут раскрывается она как бы со временем. Видите, скольчик даже может быть. Это я из черенка делаю. От лопаты березовый черенок. Он здесь круглый у меня.
А сюда вот как бы, ну как молоток идет. Вот такой вот нехитрый инструмент. Ну, если кому-то это важно, то есть я все это рассказываю с точки зрения профессионального печника. Потому что у меня есть, ну, я закончил, в общем, соответствующее заведение, и у меня 5-й разряд. Конечно, само по себе это, ну, не важно. То есть долгие годы я работал как, ну, вообще безо всяких документов. Вот научился печке класть и работал. Никто никогда эти документы, и до сих пор никто никогда не спрашивает. Но возникла ситуация, когда надо было заключать договора или договоры. Ну, понятно, да? То есть в договоре как-то, в общем, это все прописывается. И люди, которые обращаются, если у тебя есть какая-то корочка официальная, не купленная, а, ну, как бы, действительно было обучение, ну, они сразу видят, да, что с кем они заключают договор-то. Вот. Ну, в общем, корочки эти, можно сказать, никогда мне не были нужны, но пришлось на это потратить время, на это обучение, деньги, естественно. Ну, конечно, я об этом нисколько не жалею, потому что пришлось окунуться в эту теорию очень глубоко. Вот. Ну, то есть это, естественно, от этого только польза пошла. Так, да, кстати сказать, был случай у нас, ну, я работал как бы на хорошем большом объекте долгое время, и в соседнем доме тоже надо было построить печку в бане газовую. Где-то нашли, эти заказчики нашли печника, тоже 5-й разряд у него, все документы, из республики Коми. Он приехал, все, начал печку класть. Печка в бане с газом, ну как, газом, в общем, должна отапливаться. И, в общем, он ее там 2/3 сложил уже печки и пропал. Убежал, короче говоря. Денег не взял там. Убежал, то есть, ну, не справился просто, понимаете? Ну, тоже, если берешься и не знаешь, да, как браться, лучше не браться тогда. В общем, он там, вот из-за газового оборудования, он там много чего не знал и просто убежал просто. Вот. Мне, кстати, предлагали эту печку, но я, во-первых, с банными печами не работаю, а потом с газом. Это такая тема отдельная. Я тоже не взялся. Вот. Ну, наши мужики, конечно, эту, то есть, ну, мои знакомые пришли, сломали сначала, что он там наделал. Кстати сказать, он клал, знаете, у него техника, на гвозди. То есть 2 гвоздя, 5. Вот такие гвозди. И, значит, вот кирпич надо положить, он на 2 гвоздя клал. Вот у него такая техника. То есть мужики, когда ломали потом, ряд снимают, а там вот в каждый кирпич, ну, то есть прям вот борозды от гвоздей. Чик, он снаружи гвоздь-то убирал, а снаружи просто затирал, понимаете? То есть, ну, то есть печники могут быть разные, даже если у них есть корочки, это тоже надо учитывать. Вот. Так, дальше. Что? Ну, вот бывают такие моменты, вот видите, вот четвертинка, да? Ну, чем меньше элемент, тем его сложнее устанавливать. Ну, это может быть и половинка, и целый кирпич. Как, кстати, про чистоту. Ну, мы сейчас про станок не будем в этом ролике. Вот на нашем новом станке отрезали кирпич. То есть, ну, не готовили вообще его как бы для показа. Просто вот такой чистоты рез тут получился. То есть, мы обычно брусочком зачищаем. У нас на нашем станке-то предыдущем остаются пропилы. И мы брусочком зачищаем. А здесь, если брусочком, мы еще только испортим вот эту поверхность. Ну, мы об этом поподробнее поговорим, про модернизацию нашего станка нового. Значит, четвертинку я не считаю чем-то плохим, понимаете? Каменщики тоже, ну, не то что ругают, говорят, что нежелательно. Вот. В печках четвертинка — это полноценный этот элемент. Ну, вот по-другому ее сюда не ставишь. Надо нанести раствор вниз, по бокам, видите, да? И также на этот кирпич, то есть бывают такие моменты. Но надо их, конечно, по возможности так не делать.
То есть теоретически можно было что сделать? Сначала вот это поставить, а потом уже к нему поджимать вот этот. Вот это было бы более правильно с точки зрения профессионального печника. Так, ну все то же самое. Чтобы положить уровень, надо убрать раствор. Так, встал. Так, встало. Ну, здесь не видно будет, понимаете? То есть тут вообще как бы... Ну, я по-другому не могу, поэтому вот все у меня так вот идет. Естественно, на это уходит время. Небольшие пустотки. Вот он сейчас, во-первых, на станке был отрезан. То есть он сырой. И время его схватывания немножко подольше. То есть если сейчас я начну вот эту щель, вот эти затыкивать, могу его повредить. Ну, я так нежно. Пошевелить. Ну, пошевелить, да. Я так вот нежно это все сделаю, сильно не нажимая на него. И вот какой у нас внешний вид получается, видите? То есть печка вся испачкана, вся в глине. Но пустот там нет, я могу 100% дать. Вот, и шов действительно тонкий. Когда-то давно, много лет назад, уже больше 30 лет, я когда-то заканчивал курсы печников, не профессиональные, а такие любительские, потому что мне нужна была, ну, я хотел сам сложить себе печку у себя в деревне. Вот, и пошел на курсы. У нас была женщина, преподаватель, как она говорила, она печник в 3-м поколении, то есть у нее там много родственников были печниками. Вот. И она нам прям настоятельно рекомендовала наносить кирпич не мастерком, ой, раствор, не мастерком, а только рукой, понимаете? Вот, это я к чему? К тому, что, ну, очень много всяких технологий. Я показал, как я это делаю, понимаете, как я кладу печи. Вовсе не значит, что все другие там делают неправильно. Каждый кладет по-своему, так как ему надо. Выбирает свою толщину шва, там, свои технологии вот, работы с уровнем. У кого-то уровни большие. Ну вот вертикаль вот как большим уровнем, я считаю неудобно. Но это мой взгляд, да, у каждого своя технология. Поэтому я никого, естественно, не осуждаю, а показываю, как я это делаю и рассказываю свое видение этой темы. Так, что еще кирпич положить? Давайте еще кирпич положу. Ну вот могу сказать, со станками, мы работаем со станками. Если вот этот кирпич чистый, да, про замачивание кирпича. Можно замачивать кирпич, конечно, но тогда у вас вся работа удлинится просто. Если вот этот кирпич достаточно низкого водопоглощения, если мы его даже вот макнем в воду, и он у нас, ну, гораздо дольше. У нас тоже есть ролик, уже не один, по-моему, на эту тему. То есть мы вот поставили сырой этот кирпич на раствор, и нам ждать надо достаточно долго, чтобы уже к нему другой прилаживать, прикладывать, понимаете? И он чистый, на нем пыли вообще нет. А вот если мы со станком работаем, то от станка на срезанных кирпичах получается пыль. Вот. Пыль, конечно, по возможности надо убирать. Там, возможно, смывать как-то. Вот, все то же самое. Там, где у нас уровень будет, я раствор везде убираю. От горба до горба. То есть, ну, это все, естественно, уже так машинально все это делается. Да. Сейчас покажу один момент. То есть часто можно увидеть, вот, ну, у меня так бывает. Это не то, что я выпендриваюсь, а вот беру кирпич, да, и мне надо его вот так вот как-то посмотреть, как он лучше, да, ну, с какой стороны он лучше, там, как с ним, бывает, надо обколоть где-то, то есть, ну, вот такой прием, это жонглирование такое, это не то, что
повторяюсь, выпендрешь, да, а необходимость, потому что в другой руке, как правило, что-то есть. И его, если двумя руками клацать, ну, в смысле переворачивать, это значит, надо из руки что-то выпускать. А так я взял вот кирпич, мне надо смотреть, что с обратной стороны, да, или вот так перекинуть, то есть прицелиться, понимаете, да? Ну, это вот просто необходимость такая, которая пришла вот со временем. Да, я, конечно, часто так пересекаюсь, то есть каменщики работают, и я работаю. И они приходят, ну, у меня руки там бывают болят, там плечи, ну, суставы, вот локти, плечи. Мне говорят, ты очень долго держишь в руке кирпич, понимаете? Вот. Ну, по-другому как вот? У каменщиков, я не знаю, есть вот такие моменты, когда вот надо куда-то тянуться. Вот, скажем, мы здесь спереди работаем, скоро же мы вот тут перекроем, да, и нам вот туда надо тянуться будет, понимаете? А в руке кирпич, в руке раствор, колотить там все на вытянутых руках. Ну, мне кажется, у каменщиков гораздо меньше, да, таких вот возможностей, чтобы, ну, напрягать вот так руки. А у нас никуда не деться, так получается. Вот, то есть у нас, ну, совсем другие такие моменты, сложности в работе. Да, кстати, каменщики, что-то я сказал, значит, если где-то и вам не понравилось. Ну, вы не обижайтесь, пожалуйста, да? Я же как для пользы делаю. Мне кажется, я постарался не задеть чувство, ваше достоинство. Так, что еще, Дима? Да, можно, наверное, про этот вот уголок. Смотрите, сначала начну про чертеж. Смотрите, у нас по нашему эскизу видно, да, то есть получается такое вот большое плечо, и оно без ребра жесткости. То есть если сверху посмотреть, давай я вот тут нарисую. Если сверху посмотреть, вот это вот наша стенка. То есть это вот столешница, да, здесь у нас мойка. И вот эта задняя стенка, фартук, она вот такая. То есть можно, теоретически был какой-то здесь вот ребро жесткости, понимаете, да, угол был бы такой вот. Это вид сверху. А у нас нет этого ребра жесткости. Ну, потому что мы же часть столешницы, да, если мы здесь вот положим этот кирпич, у нас часть столешницы уйдет. Вот. И у нас получается вот такое достаточно большое плечо, которое, ну, слабенькое, что ли. Если бы это было на цементный раствор, то вот этого вот я бы не стал делать. То есть на цементном растворе все схватится и будет такая прочная стена. А на глиняном растворе это достаточно, ну, легко ее ударом каким-то, да, такое большое плечо легко свернуть. У нас здесь будет где-то порядка 7 рядов, ну, 7-8, пока еще точно я не определился, посмотрим по ходу. Вот, у меня просто был в жизни такой, в моей практике, случай, когда я сложил угловой камин, второй свет, то есть труба высокая. Фотографию, я думаю, мы вам покажем, да? Вот. И там были большие, вот если я камин, то были большие достаточно вот эти боковые крылья у этого камина. И они высокие были. И я их сложил не в пол кирпича, а в кирпич, понимаете? То есть там, ну, как бы такие лавочки, как бы такие длинные. И вот эти вот крылья в кирпич толщиной. В общем, через какое-то время хозяйка мне говорит: слушай, у нас тут это, небольшая авария, приди посмотри. В общем, одно вот это вот плечо, одну сторону ударили каким-то они бревном, там работяги, строители тоже. И она, тынц, ну, сломалась просто-напросто. Удар был сильный и отошла. Я, конечно, расстроился и не стал переделывать просто, понимаете, плюнул вот и все, я отказался, потому что, ну, сломать ведь все, что угодно можно, правда? Как говорят там, дай дураку все, что угодно, он сломает. Вот, поэтому у нас вот этот вот угольник, видите, он массивный, мы его закладываем в кладку. То есть вот здесь вот полосочка, ну, не толстого металла, где-то тут двойка, как раз у нас чуть потоньше шва. Раз, и шпильку тут зафигачили, видите, то есть это вот вниз у нас уже никуда не делать. И мы таких вот пластинок, раз, два еще тут кинем, еще две, наверное, кинем. Чтобы она у нас сейчас не болталась, там саморезиком ее зафиксировали, потом их просто бумс, сколем, эти саморезы, и у нас вот этот угол будет зафиксирован.
Надеюсь, понятно. Все просто. Конечно, этого можно не делать. Но я уже один раз обжегся, поэтому я вот для себя, вот мне приятнее, мне спокойнее, что вот будет здесь так. Потому что я вижу, там мужики такие вот достаточно высокие стенки делают, вот эти фартуки, в пол кирпича и безо всякого вот этого ребра жесткости. Ну, мне кажется, это неправильно. Ну, каждый решает сам, что для него правильно, что нет. Так, ну вот, кстати сказать, вот мертель мы развели еще, под, кстати сказать, положили на обычную смесь, что-то забыли про этот мертель. Ну вот стенки будем класть уже на этот вот, на мертель. Развели его, он немножко такой серенький, видно, как выглядит, да? Ну, в наших таких дальнейших роликах покажем про него, как он, что из себя. Так, ну вот смотрите, получилась у нас печка такая чумазая, назовем ее, как у нас говорят. То есть, ну, в глине испачканная вся. Надо ее привести в божеский вид. То есть, ну, легче всего, проще вот нам тряпкой какой-то. Чаще всего вот те же варежки выворачиваем. И вот ей. Ну, можно какой-то тряпкой. То есть вычистили. Ну, то есть снесли, можно сказать, то, что все, что напачкали. Расшивка. Видите, простой гвоздь. Гвоздь шестерка. Вот так вот раз. То есть делаем шов. Он немножко у нас углубляется, не сильно. Углубляется. Лишнее все подрезается. Так, кисточка где? И очень важно, вот кисточка обычная, сухая кисточка. То есть убираем все песчинки какие-то, все неровности. Ну, вот перчатки прорезиненные. Я люблю вот так вот еще провести как бы. То есть, ну, перчатка, ну, заминает, что ли, все неровности вообще. Надо крупный план, Дим, как можно крупнее. Вот здесь вот перчаткой не затерто. Немножко, видите, так как бы, ну, более неровная, что ли, поверхность. А здесь затерто. Ну, вот это пока сырое, ничего не видно. Видите, вот. То есть здесь вот испачкано. И здесь, когда высохнет, будет так же. Ну, вот здесь вот мы один раз уже помыли, попробовали новую губку. Кстати сказать, нам не понравилась новая губка. Будем старую покупать. То есть, когда все это высохнет, мы это все аккуратненько помоем. То есть, она будет чистая, ну вот как здесь вот сейчас. Здесь она просто влажная. Вот. Швы у нас станут почти белыми, очень светлыми. И после высыхания мы ее покроем какой-нибудь то ли лаком, то ли этой, как она, жидкость для пропитки печей, каминов, для покрытия масла. Вот. Можно, конечно, покрасить краской. То есть у нас умельцы, которые красят. Есть краски, кстати сказать, термостойкие разных цветов. Вот, можно покрасить и белое там, и коричневое, и не знаю, какая даже, наверняка серебрянкой какой-нибудь можно. Но я не любитель. Мне нравится вот такой вот внешний вид. И я в своей жизни еще ни одной печки своей не покрасил. Вот. Везде у меня вот такой аккуратненький шов красивый. Кстати, да, не упомянул в этот раз. Красота зависит от того, чтобы вот и вертикальные, и горизонтальные швы одной толщины. Понятно, они немножко будут отличаться, но примерно они одинаковые. И за счет этого смотрится очень красиво все и ровно. Вот. Ну, то же самое и здесь вот. Ну, настолько простая технология, что просто проще некуда. Ну, надо ее знать, конечно. Так, вроде бы все, да? Так, если я что-то, значит, упустил, пожалуйста, дополняйте. Комментарии ваши необходимы. Свое мнение заглядывайте на сайт к Сергею Рыбаку, кому интересно про станок. Так, на этом все. Спасибо за внимание. Будьте здоровы. До новых встреч.